Мої хороші, мене звати Маріана Черкасець, Ви на ютуб каналі Астрофеномени сьогодні ми запросили міжнародного астролога Влада Роса. Будемо розмовляти на різні теми. Тому не перемикайтеся, Тут буде цікаво та багато різного ексклюзиву. Ну і не забудьте підписатись на нас. Влади, вітаємо вас на нашому каналі, і сьогодні поговоримо дуже багато про сполучені штати Америки про допомогу для нас, чи буде вона, чи не буде. А проте хочеться розпочати із а, того, що Трамп пропонує так званий залізний купол для, для США. Про що він? Наскільки в принципі а, він реальний? Чому багато експертів проти нього? Ну і чи зможуть вони втілити його в реалії? Ну это, наверное, ему кто-то уже наговорил. Это фактически "Звездные войны" номер два. Его самый любимый герой, его любимый самый лучший президент Америки Рональд Рейган. В общем, он хочет во всем повторять именно его. Тот тоже начал "Звездные войны" против Советского Союза. После чего тот завалился. Значит, Дональд Трамп хочет "Звездные войны" начинать против Китая, да. А на самом деле там огромнейший бюджет, а вы же понимаете, дорогие друзья, коррупция существует по всему миру. Это только нам говорят, что у Украины есть коррупция. Но могу вам сказать, что примерно 30-40% бюджета Пентагона тоже идет и тратится. А вы же понимаете, куда вообще все деньги уходят. А на каких самолетах они летают. И правители всякие, да, то есть, куда расходы идут, но там огромнейший, огромнейший бюджет, где крадутся деньги, тем более прекрасно они могут э, красться, когда вот вы делаете какие-то большие трехтриллионные, там, по-моему, три триллиона надо вложить денег во все это, э, как бы, закрытие в Соединенных Штатах Америки, значит, во всех ядерных боеголовок, да. Ну, еще и должны они там сбивать лазерным лучом из космоса все это дело, все эти боеголовки, значит, которые будут лететь со стороны России. Но только одно, дорогие друзья, непонятно, если подводная лодка Российской Федерации где-нибудь будет находиться на каких-нибудь островах, да, рядом с Соединенными Штатами Америки и просто недалеко ударит по Вашингтону и все. И этот купол, он абсолютно будет бесполезен и, в общем, ни к чему не приведет. Тем более Америка – это очень громадная, большая страна. Поэтому я вижу а, амбиции освоить просто деньги. Трамп любит деньги, он хочет показаться крутым, прекрасным, замечательным, самым лучшим за всю историю президентом. Ну а с другой стороны, понятно, что если захотят уничтожить Вашингтон в Москве, они его всегда, или в Пекине, они его всегда уничтожат. Спасибо вам, Великая Влада. Отже, рухаемся дальше. Трамп снизит цену на нафту? Или это на Российскую Федерацию? Да, причем уже договоренность есть такая, значит, Саудовская Аравия. Я уверен, что к маю месяцу мы увидим совершенно другие цены на нефть. Это может быть и 50 долларов за баррель нефти. Тогда российская, значит, Уралс будет стоить 40, а это уже ниже себестоимости, да. Поэтому до мая месяца нам фактически не будет оказана помощь. Будет как бы до мая месяца смотреть, Дональд Трамп, значит, получается, закончит Россию войну, будет стремиться к подписанию мирного соглашения с Украиной или нет. А если нет, то в мае нам будет оказана такая громаднейшая помощь. И даже могут появиться и тамагавки, и все что угодно и F-16 200 штук. И то есть Трамп может дать столько, сколько не давал Джо Байден, мы просто выиграем эту войну, дорогие друзья. А поэтому, наверное, вот такой отчаянный всплеск Буданова, ну, это, я считаю, что это игра с его стороны, да, что он сказал, что если мы не поддержимся до лета, то нам хана капец. Но на самом деле, чтобы это услышали русские и продолжали войну, потому что Трамп ну, будет абсолютно взбешен, если на его сделку не пойдут расисты, а в заключение однозначно. Значит, Донецкая и Луганская область на тех территориях, где находится Российская Федерация, им остаются. Единственное, что они должны отойти от всех копалин, связанных с литиями, с редкоземельными участками, которые интересуют Дональда Трампа в Донецкой области а и полностью они должны освободить Запорожскую и Херсонскую областя, полностью оттуда уходя, вплоть до того, что остается нам Мариуполь. Но расисты пока на это не идут, но, видите, Дональд Трамп понимает, что снижение цен на нефть, это будет благоприятствовать взлету его экономики, а экономика США так завертится, так закружится, и одновременно это будет уничтожать все милитаризму в Российской Федерации, чтобы они в конечном итоге задумались, как бы свергнуть своего Лили Путина. Не случайно вот этот был а недавно взброс, да, типа Джо Байден заказывал убить, значит, Путина, но это уже готовится, как бы, вот такая ситуация, что, ну, некий такой откровенный посыл людям, которые находятся вокруг значит, Гитлера 21 века, давайте, пора уже табакерку включать, сносите его, и все будет у вас замечательно. Я полностью вам значит, сниму все санкции. Дональд Трамп закулисно пообещал снись, убрать все санкции, если они снесут этого Лили Путина. Ну а вы же, дорогие друзья, понимаете, вот буквально сейчас наконец-таки наступил однозначно и без поворота 29 числа, 29 января Год змеи, а в год змеи все лидеры э, Российской Царской России, либо значит, Советского Союза, что-то с ними происходит. Убивают Александра II в год змеи в марте месяце, Сталин погибает в год змеи в марте месяце, 1917 год февральская революция по новому стилю произошла в марте месяце, и в марте месяце нас ждет коридор затмений. Ждем марта месяца, дорогие друзья. Чекаем с большим нетерпением будем мы за тем, что будет кое-что действительно, так и в империи. Ну и такое же. Питание. На руку почему Трамп хочет обиднуться свои связи с кем чеменам. Ну, хочет опять ему предложить сделку, чтобы тот избавился от ядерного оружия. Но в конечном итоге я я увижу, что значит он Трамп в конечном итоге будет бомбить Северную Корею. Дорогие друзья, это долгосрочный прогноз, если не в конце этого года, то при своей каденции в ближайшие два года он разбомбит все, что есть за кромах северокорейского корейского этого урода. Он, тем самым он покажет, что Китай, не нападая на Тайвань, для этого нужно разгромить Северную Корею. И я уверен, что Трамп к, этому, к этой мысли приблизится. Ах, ты не хочешь по-хорошему? Я с тобой и встречался. Мы два раза с тобой даже это самое ну, имели еду, обед, да, и я даже перестал тебя называть рокетменом, да, вот этим ракетным, э, хотел сказать, червем, да. В общем, э, ну, я думаю, что да, Трамп будет везде проводить очень жесткую, конкретную военную позицию, и он таки заставит, дорогие друзья, закончить, э, значит, войну Российской Федерации, как бы она ни пыталась ее продолжать. Они пытаются там продолжать, все эти Патрушевы, все эти вот эти там Сергей Королевы, все эти вот эти Ковальчики, братья Ковальчики, которые задумали, придумали эту войну с этими шаманами. Один шаман сказал Путину, если ты изменишь границы Европы, ты станешь властелином мира. Ну вот из этих, извиняюсь, слова можно запикать, наверное, мудаков, вот мы имеем вот такое, такую войну в Украине и постоянно кто-то погибает. Вот вчера... Сім'я в Ніколаєві подібла там, і до этого слушайте, ну, це какой-то кошмар просто Отже, рухаємось далі. Трішки ви вже наперед забігали з на запитання, але хочеться трішки більше. Все ж таки розширювати, ще можливе закінчення війни, все ж таки за 100 днів. Чи вистачить нам цього терміну? Ну, я думаю, стоїть рубіком. Я давно говорив, дорогі друзі. о дате либо 5.05 мая, да, либо 25.05. Ну, мне нравятся пятерки, а, значит, и я видел, что вот должна ре ре решиться судьба этой войны в год, связанный с пятерками. 20, 2025 год тоже на 5 заканчивается, а еще прекрасный пятый месяц. Нумерологически это все может завершиться, да. Кто, кто знает, подписывайтесь на мой канал, я уже давно говорил об этом, уже год назад выдвинул все свои астрологические теории, что Сатурн входит в зодиакальный знак Овна. Сатурн – это заморозка, это морозы с точки зрения астрологии. А Овен – это конфликт, это война. Заморозка конфликта в мае супер, прям по звездам вот так происходит. Плюс еще нумерологический код все подворачивается. Да, и, конечно же, все это можно видеть однозначно. Поэтому, дорогие друзья, значит, в мае будет решаться вопрос, либо война и заморозка конфликта закончится, то есть, по крайней мере, вот это ее такая жирная вот эта стадия, ширкомасштабная, и конфликт превратится вновь в АТО. То есть, он никуда не денется, все равно там будут там перестрелки. А, и уже осенью нас тогда ждут подписания мирных переговоров, когда Юпитер войдет в Дом переговоров и дипломатии Украины, в седьмой дом натальной карты, значит, нашей страны, да либо значит придется значит думать о том, что нам тогда в мае дадут все вот такие боеголовки, мы вдруг можем приобрести статус ядерного оружия, ну ядерной страны со статусом того, что у нас ядерное оружие есть, ну тогда придется еще немножко как бы повременить, то есть точка рубикона это значит май месяц, либо война и холодная точка конфликта заканчивается, либо она будет продолжаться до конца года змеи, а год змеи у нас заканчивается 16 февраля 2026 года. Продовжимо далі розмовляти на рахунок ідей Трампа. Зокрема, The Times раніше говорив раніше, точніше писали на рахунок того, що Трамп може вимагати збільшення призову серед чоловіків в Україні з 18 до 25 років в обмін на постачання зброї України. Наскільки це в принципі реалістично на вашу думку? Ні, ну зараз всі добровольці, которые захотять ті получать огромные деньги, потому тому под под людей, которые будут этот возраст от 18 до 25 лет, будут такие же очень большие контракты, да, возможно, по российскому сценарию, там, за подписание контракта сразу тебе там отваливают 10 тысяч долларов, там, или 20 тысяч долларов, ну, а дальше уже, значит, ты... И... и там самое главное будет прописано, когда демобилизация в этом контракте. То есть ты подписываешь контракт на два года, значит через два года возвращаешься а не то, как сейчас, что люди не знают, когда они вернутся домой, уже по три года там находятся на, на нуле, да. Поэтому, значит, получается контрактная армия, да, в связи с людьми от 18 до 25 лет, с добровольцами, кто сам захочет подписывать контракт, а при Примусово, да, вот так делать, что отправлять на фронт э, не, не будут, тем более, что все понимают, что скоро будут э, выбор, а, Значит, матери, они как, получается, даже такой опрос был проведен, что матери просто будут ненавидеть власть, особенно если их детей от 18 примерно до 22 лет могут отправлять на фронт. Возможно, может быть снижена планка где-то от 23 до 25 лет, как в свое время было снижено с 27 до 25, сейчас может быть еще снижено с 25 до 20 трех. Но опять же это будет рассматриваться. Зеленский это крайне не хочет. И я точно знаю, что в ближайшее время такой нормы не будет. Только добровольцы, которые подпишут контракт от 18 до 25 лет, пойдут на фронт. Раніше Російська Федерація кілька днів тому заявляла на рахунок того, що вони в принципі вже начебто як готові до перемовин, відповідно звісно, на своїх умовах і так далі. А на загалом, чи погодяться вони все ж таки на перемовини, чи будуть вони блокувати якимось чином цей процес? І які країни іще, окрім сполучених штатів, будуть задіяні в мирному врегулюванні? Но они не хотят, они не хотят никакие переговоры, они хотят, накопить, чтобы Калина капитулировала, они согласны на нашу капитуляцию, всех вымоги мы знаем уже, уже конкретно и бесповоротно, но самое главное, что они не хотят ни в коем случае подписывать ничего с Зеленским, они все время говорят, что он нелегитимный, что он просроченный, что никак, никак они не хотят этого самого, и Зеленского, мы с кем-то по другим подпишем, давайте нам Стефанчука, он глава, сейчас Украины, он легитимный, а там мы ему, может, что-нибудь там подсадим, подкинем деньжат, и, может, правильно с ним договоримся. Короче, ну, в общем, они все увиливают, увиливают от того, что даже если они подпишут, что фактически это будет нелегитимная подпись, потому что Зеленский, как бы, с этой точки зрения просрочены, поэтому они потом нарушат, могут весь этот договор. Ну, в общем, идет игра ФСБ, КГБ. Мне, мне, мне так кажется, что они могут пойти на какие-то нормальные э, мирные переговоры с нами, более-менее не, это, никак не связанные с нашей капитуляцией, да? да? именно тогда, когда нефть упадет. Я думал, когда нефть упадет, и будет 50 долларов за баррель, мы прекрасно знаем, как рушатся и обваливаются цены сейчас. Значит, вот э, заявил Дональд Трамп, что поднимает мыта с Канады на 25%. процентов, да, И сразу же обвал произошел значит, канадского доллара по отношению к доллару Соединенных Штатов Америки. Тут он слышит Дональд Трамп, что хотят все-таки создать в этом году, и уже сговорняк есть, значит, страны БРИКС должны свою валюту создать. Он тут же говорит, а я вам тогда 100% значит, демпингую все ваши товары. Вот. Поэтому если он говорит сейчас и уже и он собирается встретиться с саудовским арабским принцем, это первая его будет поездка туда. Значит, он выбирает там то ли это будет Саудовская Аравия, то ли это будет Британия, но скорее всего может поехать именно в Саудовскую Аравию. Как он только побывает в Саудовской Аравии, я вас уверяю, буквально в течение месяца обвал произойдет такой уничтожающий цен на нефть да. Що ну, Росія просто вынуждена здатися і пойти на всі мирні условия України. Ну ладно, ще я хотіла уточнити на рахунок питання про мобілізацію, ми з вами поговорили раніше, але чи може відбутися в цьому році, нарешті, демобілізація? Так, да, може все пройти, в тому числі і окончання значит, воєнного положення, але вмість нього з'явиться надзвичайний стам, поэтому. скорее всего, сразу граница не откроется, потому что при надзвучайном устане они придумают, что нельзя все равно мужчин пускать за границу. Скорее всего, так и будет. И усиленно будет значит, возвращать людей за границей, пытаться, чтобы никто им не платил ни немцы, там, ни поляки, никаких значит, денег, чтобы они там оставались. Да. Поэтому будет и дальше так происходить вот такая вот ситуация. Но военное положение может закончиться, дорогие друзья, буквально 9 мая. Как говорят, 50 на 50. Львів та Київ до 2026 року можуть бути захоплені Російською Федерацією, якщо США не буде продовжувати надавати нам допомогу, а власне про це було написано в одних із американських щоденних журналів. А як вважаєте ви наскільки, в принципі, ця теза є реалістична? Якщо дійсно таки США не буде нам надавати допомогу, чи зможемо ми на інших безпосередньо? Допомогах так за допомогою інших донорів виживати, ну це приблизно те саме, що у нас в Українській правді з'явилось, що Буданов десь сказав, що нам карантині, ми клету не договорівся. Но это заказная статья на того же Буданова, уже в их издании, по-моему, «Политико», что или какой-то другой, я не помню. Что если что, то есть ну, не будет оказана помощь нам, то все, Украина перестанет существовать, а это будет так, такая же негативная слава у Трампа, как у Джо Байдена в связи с Афганистаном. Поэтому, конечно же, мы пытаемся уже влиять и через прессу, чтобы она действительно формировала идеи и мнения уже республиканской партии, что нам неотвратимо нужна эта помощь, допомога. Да Тем более, когда вот сейчас он прекратил гуманитарную помощь для Украины на три месяца, я знаю очень много уволенных, в том числе и моих клиентов. У меня много клиентов, которые живут в США. И вот и буквально на следующий день начали увольнять, и теперь они не могут работать, потому что раньше они значит, были психологами, там и медиками, и принимали гуманитарные как бы инициативы украинцев за границей и других людей. Но все эти программы прекращены и их уволили. Вот, вот чего добился Дональд Трамп. Лад щиро дякую вам за інтерв'ю. Надзвичайно було цікаво та важливо почути вас сьогодні. Залишаємося з вами на зв'язочку. Нашим глядачам нагадую про те, що власне пишіть ваші запитання в коментарях під цим відео, і найцікавіше будемо розглядати вже в наступних випусках. Дякую щиро.